Твою мать, блядь, сука. Ой, твою мать! Ебать. А что случилось? Авария. Он что, в бордюр ехал? Ага. Собаку обижал, что ли? Да. Ёб твою мать. Пиздец. Бля, мать. Ой-ой-ой, они выехали. Он, да? Он на Ну, красный. конечно. Он на красный. Ой, мальчишки. Наезжают, и сейчас не будет красный. Блять. О, Господи. Через 2 дня. Да, вы мне позвоните через 2 дня, потому что я вот сейчас тоже в другой стране нахожусь и думаю, что мы с вами можем поговорить. Хотя, честно скажу сразу, что вот веб-сайты, вот меня в принципе пока не интересуют, но, если это касается каких-то реальных, скажем так, интересных предложений и материальной выгоды, то мы можем об этом поговорить. У вас есть сегодня... Вот, все, поцеловали. Блядь, ну вообще Урод вообще. урод. Ой, ёб твою, и дети, и все на свете. Нет, поехали быстрее. Да какого мимо, давайте. Все на регистраторе есть. Давай первую передачу, подъезжаем ближе. Вот он. Смотри, ебать. Баба, блядь, вылетела нахуй.
Блядь, ёб вашу мать. Все снова, наверное, блядь. Ёб вашу мать. Охуеть. Ебать его надо, блядь. Ебать его надо. Что там, живы все, не живы? Пойди ее! Ты что делаешь? А? Ты что делаешь? Тебе в башку ебать, дебила! Все в порядке? Парни, мы все видели. Ой-ой-ой-ой-ой. Сбили женщину. Сука.